Так, собственно, спасибо, Людвиг, за донат. Текст доната без очереди. Объективно лучший метал-вокалист за всю историю. В скобочках трек «Кал». Кто спорит, у того парик съехал. Смелое заявление. Как там этот чувак говорил, я забыл. Типа, проверим, так ли оно. Слушаем трек. Ну, это заявление донатера. Как я скажу, это еще пока загадка. Вроде мне их донатили. Во-первых, да, вот здесь, кстати, смотри, клево работает. То есть идет джентуха, вот эта вся, короче, стандартная, и под это идет такой прям вокальный вокал хороший. Насколько стримить будут, ну, не знаю. Фархад душнит еще сильнее, чем Людвиг. В целом, как обычно. Ну, типа, да, мне пока тоже непонятно, почему лучше-то. То есть, где приемы, как бы, самые лучшие. Именно вокально. Так, я дико извиняюсь, мне Сбербанк мне звонит. 900. Пока не знаю, короче. Не слышу. Ну, типа, хороший вокал, но лучший в металле, вот это не знаю. Пока не слышу ничего такого. Показать вокалиста, типа. Ну, здесь прикольно именно, да, вот сочетание такого вокала с джентухой. В любом случае. Ну, хороший вокал, в любом случае, точно. Что, лучше или... Я просто не думал про металл, типа, именно. Для меня лучший вокалист Крис Корнелл. Ну, хотя Саундгарден, в принципе, можно к металлу отнести. Какому-то. Ну, не особо. Ну, опять же, не то, что лучший, мой любимый, по крайней мере. Ну, есть просто, не знаю, я не думал о том, кто лучший просто никогда. Есть те, которые я могу вспомнить сходу, которые хорошие. Это какой-нибудь Дио будет, наверное, там, не знаю, вокалист Юроп. Это тоже не совсем металл такой. Глэм-рок, хз. Ну, как бы всегда есть мистер Краули. Чтобы поражать.
Так, ну что, спасибо, Занатыч. Сердце труса, дистанция. Ну, трек тоже, я бы не сказал, что прям говно, как сказал сам донатер. То есть, как минимум, интересное сочетание такого прям хорошего чистого вокалыча с джентухой, потому что обычно все-таки в такой музыке, типа, наоборот, нормальный экстрим, ну, типа, такой качественный, хороший даже, и так, типа, на отвали там что-то чистым спето криво. Здесь, да, конечно, чел умеет что-то.